Всем привет! Сейчас мы будем пополнять кошелек Trust и с него уже выводить в бота кошельке Trust. Зашли пополнить Ethereum, купить, прописываем сумму 105, чтобы учесть комиссию. Нажимаем оплатить картой, да? Уже выбрал. Да. Ну все, нажимаешь купить. Того $109 получается. Итог 109,99. Да, ну там комиссия, значит, какая-то. Ставлю галочку «Соглашаюсь» и ставлю «Купить». Все вводим, ну как в обычном магазине, в интернет-магазине делаем покупку. Ждем транзакцию, сейчас у нас уже зачислится в эфирах. Пришло, получил. Эфириум. Что здесь еще крутится? Ну все тогда, эту как-то закрывай. Готово, сделай. Telegram. Бота ты не подключил, да? Вот. Нет. Я тебе скидывал. Какой? Зайди, я тебе скидывал ссылку. Давай ко мне заходи. Так. Выше. Стоп. Ой, подожди, нет, тут выше. Или я тебе... вот он, да. Вот он. Да. Все, начать нажимай. Начать. Вот у меня появился. Нажимай кошелек. Пополнить. Пиши $103. Так. Теперь копируй адрес. Выдели адрес. И скопируй. Блин. Скопировать. Ну. Входим в кошелек. Кошелек Trust. Это закрывай. Готово, там нажми. Все, готово. Тут тоже нажми. Все. Теперь нажимай «Отправить». Отправить. Адрес вставляй. Так, вставить. Все, теперь выходи и копируй сумму. Сумму только без букв. Во. Все, переходи, вставляй. Переходим, вставляем. И готово нажимай. Вот далее сверху. Или снизу далее. Сейчас там будет тоже небольшая комиссия. Все, отправить.
Все, сейчас в бот должно тебе прийти. Зайди в бот. Так, ничего не выскочило. По идее, должно сообщение прийти. Сделай назад. Ваш баланс пополнен. Все, теперь делай назад. Нажимай площадки. Нажимай басик $100. Да. Можно еще и больше приобретать. Далее, потом следующий Бат. покупать, она уже 500 стоит. Так, все, смотря еще в боте есть структура, вот нажми. У тебя будут активных, это кто проплатил, неактивный, кто не проплатил. Ты уже им можешь написать, потому что могут люди через рекламу приходить и попадать именно там неактивные, к примеру. Ну, площадки, это ты понял, покупать. Настройки есть и помощь там, на ответы на вопросы. Ну, в принципе, все. Поздравляю.